В лесу родилась елочка, в лесу она росла. Зимой и летом стройная, зеленая была. Дали желание. Да. Метель ей пела песенку, спела чка бай-бай. И мороз трусишка, зайца серенький, под елочка скакал, порою пустил, крестою пробегал. Чуть снег под лесу частому, под полозом скрипит, лошадка махноногая торопится, бежит. Везет лошадка дровенький, а в ровнях мужичок. Срубил он нашу елочку под самый корешок. И вот она нарядная, на праздник к нам пришла. Сейчас Соня, как у тебя город называется этот волшебный? Ляпа? А может быть это только начало? А может быть начало карьеры дизайнерской, да, дизайнерского. Мальчики построили. Да ты что? Да. Кооператив с детьми. Детский труд. Я не заказывала. Они это для красоты. Молодцы. Сфотографировать так подержу. Две елки.